эксплуатации которого не ознакомлен, поддерживать правила хранения опасных веществ, соблюдать чистоту и порядок на сварочном участке в течение всего рабочего времени, не загрязнять рабочее место мусором и отходами, пройти в установленном порядке медицинский осмотр, выполнять только порученные задания, не допускать своевольной эксплуатации оборудования, эксплуатировать устройство безопасным способом, транспортировать газовые баллоны только на специальных тележках, не допуская резких толчков, находиться на работе в трезвом состоянии в случае выявления коллег, людей в состоянии алкогольного, наркотического и токсического опьянения, распитие спиртных напитков немедленно пресечь, выполнение ими работ, обеспечить их удаление с рабочей площадки и доложить начальству, не употреблять пищу на своем рабочем месте, нести ответственность за несоблюдение правил техники безопасности. Оборудование проводки незамедлительно сообщить непосредственному руководителю, соблюдать правила внутреннего трудового распорядка, заземлить электрическую установку, установить опознавательные знаки для мест проведения сварки, либо отметить их другими заметными способами, обезжирить поверхность специальными воспламеняющимися растворами, запрещается использовать керосин, бензин и прочие легковоспламеняющие. Сотрудник должен соответствовать всем установленным законом требованиям к квалификации, пройти первичный и вводный инструктаж по технике безопасности, иные необходимые виды инструктажей, иметь достаточно навыков обращения со сварочным оборудованием, применять его только по назначению из ведома руководства, использовать средства индивидуальной защиты и соблюдать их чистоту и надлежащую форму. Не допускается ношение куртки с распахнутым воротником, закатывание рукавов, сварку в промасленной одежде или рукавицах. Умейте оказывать первую медицинскую помощь пострадавшим коллегам, иным людям до прибытия бригады медиков. Пожарное оборудование в случае пожарного назначения. Знать сигналы противопожарных устройств, обеспечить свободный доступ к средствам противопожарной безопасности, запасным выходом. В случае появления чувства недомогания, плохого самочувствия прекратить работу, обратиться к медикам, незамедлительно сообщить своему непосредственному руководителю. Если плохое самочувствие наблюдается у коллег, то нужно незамедлительно сообщить медикам, оказать первую помощь при необходимости, сообщить руководству. Работник должен знать расположение медицинской аптечки, знать ее содержимое и уметь его применять на практике. Проводить очистку сварочного аппарата не реже одного раза в месяц. Обеспечить в работе сварки наличие специальной перегородки из несгораемого материала высотой не менее 2 метров. Расстояние между полом и стенками должно быть не менее 50 мм. В случае возникновения технической неисправности оборудования проводки незамедлительно сообщить непосредственному поручение на выполнение конкретного задания на сварку. Обеспечить себя средствами индивидуальной и коллективной защиты. Проверить их исправность. Надеть чистую, не замасленную специальную одежду и обувь, не допуская наличия открытых участков тела и волос. Проверить непосредственно рабочее место, очистить его от пыли, грязи и мусора. Не загромождать мусором выходы. Пол на рабочем месте сварщика должен быть чистым и сухим. Убедиться, что вблизи отсутствуют газовые баллоны, невымытая тара от уже использованных горючих материалов, краска, иные легковоспламеняющиеся вещества. Если таковые имеются, то нужно обеспечить их удаленность от рабочего места не менее 10 метров. Убедиться, что в исправности сварочного аппарата, надежности заземления, правильной изоляции электропроводки, целостности сварочной цепи, исправности пускового устройства, проверить надежность фиксации элементов, подлежащих сварке.